Шел в ребята, купил свечки, купил он моющие помыть, короче. Перчатки. Смотрите, какие спички интересные. Сырники такие большие. Гляньте, такая большая спичка. Ого. Гляньте. ого, здоровая Смотрите, какие спички. А, это для камина, видите. Я такие не видел. Вот надо взять большие для газа, вот такие. Это господарские спички. А, это маленькие. не хочу такие. Вот классные. такие. Надо взять что-то, знаете, зубную пасту. Я не взял. Это Ашан. В этом просторчик, простор, как оно. Коридорчик, проспект. Коридор просто. Зубная паста. шампунь, ребята, вот Думаешь, собирался в папыхах не взял ни шампунь. А где шампунь? Это же не шампунь. А где шампунь? Знаете, в чужом магазине ничего не поймешь, где что находится. Большой, огромный Ашан. Так далеко до него идти. У нас есть такие маленькие для стиральных порошков. А вот, может быть, тут есть поштучное У меня здоровый нахера, потом тащить это все. Да ладно, что я буду стирать. Не буду. Там ванишь Может быть, здесь маленький какой то порошок. Не знаю. Что-то малюсенькое взять такое, постирать. Нема тут одноразовых. Вот такой, чтобы на раз постирать. Нема. Плохо, что нету таких, знаете, раз одно взял. Постирал, он Большую тащить потом не хочу. Мне так вещи будут тащить потом вот эти вот. Не, нема, ребята. Было поштучно. А это что? Серветки королеваты э, до цвета, чтобы не, не линяли вещи. Нету. Ребятки, всем привет, хочу показать номер, в котором я остановился. Смотрите, такая шикарная картина. Изображение то ли моря, то ли чего-то такого. Вот, а берега вот такая на всю стену кондиционер ну, простой номер вот кровать то есть диван вот здесь кровать окошко парковка во дворе это вот зона я купил кстати стаканы себе чтобы были свои стаканы два больших вот телевизор печка микроволновка, все это шкаф с вещами. Это я два дня ничего не ел, ребята. В принципе, вообще два дня голодал. Ну, как голодал. То то, то все, ну, то кофе пил. Это вещи. Трусы, носки, короче. Такое. Вот это обувь. Ну, и самое интересное, это, конечно, джакузи. Если его можно да, выключить. Вот кнопочку нажать. Ого! Брызгаешь на стенами Вот надо еще открыть его. Хай набирается. Видите, как полетело. Надо, чтобы полная-полная была. Тогда вот эти вот хорошо работают задние ну это что? Понятно. Ну, короче, джакузи тут. Стиралка. А здесь, ребята, кнопку нажал. У тебя работает собственная сауна. Вот, очень классно. Садишься, это быстро наливается. Сюда чуть, чуть водички. Пар идет сумасшедший. Ну, как сумасшедший, хороший пар. Сейчас я включу. Чуть попарюсь. Вот. И джакузи. И душ, ребята. Очень прикольненько. Это мои тут прочандалы. Паста щетка. Шампунь купил. Вот унитаз я все помыл, купил себе моющее, все вымыл перед тем, как этим как бы пользоваться. Хотя там я не сильно чисто плю и там дома. Но здесь люблю. Просле. Я тебе, Вея, помаши, Давай. заказала, Вея. А? Молодец, умница, ты ее приверни. Он пр прекрасно она ходит, никаких Прекрасный... тачек. Чего тебя тягают на тачки, ты что, машина. И вот это притягивает, слышишь? Не, ну, я, ну то такое я не знаю. Мы ходим в туалет каждое утро сами, скажи так. Это надо отдать, чтобы оно тут это не стояло. Это надо отдать, так вытяну его хоть туда, легче ей будет. Это что, туалет? Да, я седала сегодня, давала ты... мне туда, после памперсов я еще села. А для чего ты туда седаешь? А то, что уже хочу писать о капельнице. А, -а, -а. ну, может, надо оставить, если капельница. Да. Ну, да, еще будет капельница, тут и денег Ну, да, да. Это капельница да, такая да, стоит. Да, да, то Воду холодную не а пить. так мы со мной сами ходим туда. Сами... Мама, помнишь, ты стенку мечтала все время, что у тебя стенка была? Вон тебе стенка. Помнишь, как ты сказала, тетя Валя, стенка, стенка, вот тебе тетя Валя на стенку. Она сказала, стен. давай твою квартиру, чешо, а я тебе стенку. Не, она сказала, книжку, Шо? гроши на книжке, а ты, а я тебе стенку. А, ну я, батю, ты помнишь, вот А, гроши Лучше, чем я. Я забыла, сынок. А расческа есть, есть у вас? Есть. А, хочу. Хочу. а где расческа? Ты, Знаешь, что ты, я, слышишь, я хочу? У нее, меня... у чего вы нее такая... Сама, не сердце, она ж мокрая, я знаю, нет, не, я, не я просто расчесываю. Я її расчесываю. Она лежала, не дай Бог. А не а надо не лежать, вот не... ты сейчас хорошо вставала, ходила. Нет, как капельница. Как капельница, я да. Же, куда я не ее расчесывала, ну, волосы сильно мокрые. Надо покрасить голову. И спина у нее мокрая была, мы поменяли это. Пустили. Есть, я ж тебе просила, а ты мне ответил крысу. Крась сама. Давай. Ой, Боже, край сама. Ну покрасила а, б давай, сама, а ти що. Ну мені невдобно. Ти добре мені ззаді. бачиш, де, понімаєш. А ти так... свою голову не чувствуєш, да? Да? Да, я... ну, так? Ну да. отак, так. Ось ти. Ось ти. Я її швидко. Так она що, сама не може розчусуватися? Ну так не треба оце. А ну давай. Так. Ну, все кругу. будет так, как ты захочешь. Я тебе то раз предлагала сюда. А я, ты что может, сама? Сейчас осталось катетер, поэтому я... Ну ничего, Татьяночка Васильевна, все это решается. Зачем ей вообще одеяло это? Она вкрывалась, ей трусила после капельницы. Скажи, Татьяна Васильевна, трусила вот так, Господи, знаешь, кажется, я замерзла. Я ее вкрыла. Она одегрелась. Мотор. Ложи подушки, мать, туда. Да, хай она переставляет, Вы Зина, хай сама, делает. Вона она сама я... ничего не делает. А надо, чтобы делала. Делает. Мама, что ты ничего не делаешь? А что делаешь? Подушки, что Зина за тебя переставляет? А мали. надо, чтобы годные были, надо работать. Болят. Ничего страшного. Болять, значит, жива. Ничего Накололи. Накололи, сынок. Болять, косточку. Наколола. Вот тут такие тоненькие вены, кажется, даже колю тоненький, тоненький. Ну, что сделаешь, тоненький? Ну, а то, что уже изношенный. Что ж сделаешь? Ну, сейчас и прекрасно. И дошла сама в палату, прекрасно. и сама шла. она же они ж очи, вы, это само, и я, бачите, она и... она сама, сама и... ходит. что, да она лежачая, она три дня назад ходила. Самая. А вышла по коридору, я тебе сейчас скажу. И шла, и шла по коридору, пошла по стенам. Рукой одной палка тут, рукой за стены. Дальше. Ну хотя бы як, но она должна ногами наступать. Хоть за, она... хоть за, стены руками. А хоть... сейчас до дома шла, нормально шла. Ну, что не надо тягать ее по под руки. Если начать тягать, так она и будет тягаться. Как за ней делать, так, так она, она будет. А надо заставлять. Так, подожди, не разбивайся, давай подвинем пеленочку. Це... Зина, хай она сама, вот, хай сама. Мам, давай, а ну. сама себе подвигай, вставай на ноги. Ты можешь, встань на пол, на землю, сойди грешную. О. Повернись. Давай, ты не немешна. Раз постели собі. Повернись нормально, повернись нормально. Как тебе удобно. Вот, постели. Ну так, Зина, если вы за ней будете делать, она не будет делать. Так, я кажу, я а надо буду... заставлять, вот так, как я сейчас делаю. Так, говорить, Хай кричить. Значит, так... я буду это делать. Что же, за ней делать, она, не и будет сидеть вот так. Ждать, и жопу вытруть. Давай-давай, ноги закидывай, давай. Поворачивайся, жопой, жопой. Повернись нормально. что ты, как лягла, как лягла. Как тебе удобно ляжь. Вот, ты же можешь подвинуться. И может даже попу подвинуть на подушку. Ну, сама. Конечно. Подушку себе поправь, что ты лежишь? Ей надо як... тут, хай тут скрайп, Подвигайся сама, крутись. Ну как? Угу. Не, ну ты что, легла на подушку Легла мимо Хай подушка тут, не, не Хай Ногой пальцы. толкнись Правильно, ногой о, толкайся о... Я Движение я жизнь все. все Меньше мама, меньше сама ничего. Ты должна делать все сама Зина может только стоять, страховать На всякий случай А не делать за тебя Потому что если не будешь ничего делать То ты вообще сляжешь но, Зина, а вы, ничего за ней не делайте. Хай надела сама. Утром, она сама. Может... Заставляйте встать. Заставлять надо. За шею, надо ноги, заставлять. Надо, надо заставлять. Просто сказать, поворачивайся, давай ноги спускай сама. А что тебе вода? Бутылку положи, это хай лежит. Ну, а, а что, нельзя положить? И я Так, а та что и вода? Просто вот так вот, где и? Вот это и вода? Ну, вот хай лежит возле тебя бутылка, на что тебе там скамейки? Три штуки. Вот вода валяется. Ну, ей же надо, чтобы телефон, лежал. телефон чтобы туда быть, можно рядом. Надо кинуть. Так такую, что с этим, с палочкой. Какой палочкой? А тут вода, чтобы текла меня. Ну, там, яка рот? палочка? За Ротный зарод. Ротный зарод, надо сесть и выпить воду. Она не хочет Як не хочет сидеть? А як ты хочешь пить? Лежа лежа хочешь я пить? Кручу, я просто вот так вот, Там ей... есть пробка. Пробочка. Вот, вот так, же. раз и все. Попробуй. Открывай. Она... Нет, она не открывается. Леди. Она открывается. Вот. Да сейчас, сейчас. найди, найди ее. Сейчас найду. Вот вот и все. И пей. Лежа пить, лежа, срать. Что получилось самой? Получилось и трошки в нос. Но, а, потому надо сидя пить, мама, а не лежа. Да. Понимаешь? Ну, а для того чтобы сидя пить, надо сесть. Ой. Хорошо. И надо просто, Зин, заставлять делать. Да бо она, бо она, она, если она не хочет, не делайте. Не делайте пока она сама не, она не сделает. Сердится, Хай потому... сердится Зин. Это ну, медвежья услуга, она, буде, она не будет ничего делать. Она будет атрофироваться, лежать, ноги будут отказывать, она, если ее тягать, катать. Бери. Заставлять. Орет, значит, я приду. Значит, я буду это делать, она на меня орать не будет. Будешь орать на Зину, я буду вместо Зины. Ты меня будешь делать все. Меня я тебе объясняю, будешь орать на Зину, буду, будешь... я сказала, приду. Что она... на на ней нельзя, что она Ты поняла меня? Ты меня почула? Чтобы ты должна делать ты все сама. Если я. ты не будешь делать все сама и будешь орать на Зину, чтобы Зина за тебя делала, приду сюда я. И я буду делать все. То есть ты будешь делать все. Поняла, Чиня? Поняла. Ну ты все. А что ты вляглась? Тебе что, плохо? Нет. Yeah. А что ты вляглась? Сядь, посиди. Сядь, поговори с нами. Что ты вляглась? Что ты вляглась? Сядь. Можно и Сядь, говорю, на кровать, сядь, как человек, сядь. Давай, давай, шевелись, я тебя заставлю двигаться. Давай, седай, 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 седай. Нехера с, с ума сходить. сходить. Ноги скидывай, давай, ноги на землю. Сама на бок, на бок поворачивайся и садись. Давай, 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 не помирай. Никто тут не будет ничего делать. Давай, Подожди. давай. Подожди. Жопой, жопой, телом всем. Во. Вот, вот. Что ты не можешь сесть? Сядь, хай ноги свисают. Вот, прекрасно. Чего ты с ума сходишь? Не могу, не могу. А кто за тебя будет делать? Кто за тебя будет делать? Бери, Нашла бери. служанку зину. Поставь то ее в холодильник, то твоя, будет водичка.